Двухэтажный дом, 180 квадратных метров. Здесь была сделана нами система отопления самотека. То есть как с насосом, так и в гравитационном режиме. То есть самотек работает, греется и бойлер косвенного нагрева, газовый котел, теплый пол также работает, даже когда система самотека идет. Вот видно опуски труб, что это система самотека. Вот. Первый этаж будет управляться термостатом общим, который будет отключать вот и провод до него. Будет разрывать насос для экономии газа. Также был изготовлен камин, который подключен к системе отопления. Вот подача и обратку мы видим. Работает отлично. Греются все батареи. Поднимаемся на второй этаж. Второй этаж у нас управляется непосредственно на каждой батарее. Стоит термокран с термоголовой. Термоголову мы временно сняли. Вот такое вот у нас отопление. Все работает в системе самотека. Ну а насос у нас для того, чтобы экономить газ. Вот такой вот домик, такая вот система. Вот, возвращаемся к котлу. Вот. Горит, ничего не дымит. Задвижечка. Прошитый. Будет давление подниматься, ничего с ним не случится. Уже все проверено, не первый день топим. Вот так вот. Каминчик окультурится, как вы понимаете. Потом дополнительно все это снимем. Такая вот система отопления.